И заяц быстро побежал от них, а эти собаки, они пытаются его поймать. Но вдруг в лесу оказались волки. Волки потихонечку крадутся, а шавка испугалась. Начинается драка. И тут уже волки уже очень близко. Боже мой, что же сейчас будет? Привет, друзья! Добро пожаловать на мой канал по-русски издалека. И как всегда, с вами ваш хост Сергей. Сегодня мы будем снова смотреть советский мультфильм. В прошлый раз вам это понравилось, поэтому я решил продолжить с новым мультфильмом, который называется «Полкан и Шавка». Это история о двух собаках, которые были друзьями, однако из-за их характера у них сложилась абсолютно разная судьба. Ну что, вы готовы? Поехали! Итак, начинается этот мультфильм. Он называется «Полкан и Шавка». Вообще, надо остановиться здесь немножко на названии этого мультфильма. Дело в том, что полкан — это довольно типичное имя для такой большой и сильной собаки. А шавка — так люди называют маленьких собак. Маленьких собак, которые очень громко лают и издают такой довольно высокий звук как тяв-тяв-тяв-тяв-тяв. Тяв-тяв-тяв-тяв-тяв, да? А полкан, он будет лаять таким низким басом. Вуф-вуф-вуф, гав-гав-гав, да? Поэтому само имя этих собак уже говорит многое об их характере. Ну, давайте смотреть. Вот. Это история по басне Сергея Михалкова. Я думаю, да. Думаю, Сергей. Вот. Да, как всегда, такая традиционная советская музыка. Мультфильм этот, я думаю, 49-го года, 1949-го. Вот. Да, ну давайте смотреть. Вот, мы видим поле, на поле пасутся овцы. И здесь мальчик играет на дудочке, и перед ним лежат две собаки. Вдруг собаки заметили зайца, косого, да? И, конечно же, что они хотят сделать? Они хотят гнаться за ним. И мальчик такой: ну давайте, бегите, поймайте зайца. И заяц быстро побежал от них, а эти собаки, они пытаются его поймать. Видите, у них разный лай. У шавки высокий, у полкана низкий. Вот. И сейчас они перебежали через реку и забежали в лес. В лесу они бегут по дорожке за зайцем, а заяц очень быстрый, конечно же, от них убежал. Вот. Они так его и не поймали, не догнали. И вот сейчас они подбегают к обрыву, да, это обрыв. То есть, если мы упадем с обрыва, это мы будем падать вниз. Вот. Они подбежали к обрыву и начинают дальше лаять. А ну его, пошли домой. Вот это да! Удрал косой. Когда бы я одна была, уж я его бы догнала. Забыл бы, как его зовут. Идем, нас дома ждут. Да, то есть эта шавка, она хвастается тем, что если бы она была одна, без медленного и большого полкана, то она бы смогла спокойно догнать этого зайца. А он говорит: ну и ладно с ним, пойдем домой, нас дома ждут. Вот. Ну и сейчас они возвращаются домой. Но вдруг в лесу оказались волки. Волки видели зайцев, да, увидели собак, и они решили их поймать. Они поняли: ага, они вверху, сейчас мы поднимемся и атакуем их. Вот. И когда полкан и шавка шли по полю, то, конечно же, волки пошли им навстречу. Да,
полкан сразу оскалил его зубы. И волки тоже скалят зубы так. И сейчас будет конфронтация. Волки потихонечку крадутся к ним. А шавка испугалась. Спряталась под полканом. Вот. Алкаш, некуда деваться. Я чую смерть свою. Полкаша, некуда деваться. Некуда деваться, значит, она не может никуда убежать. И она чует свою смерть. То есть она чувствует, что скоро умрет. Что будем делать? Драться. Драться. Вот, а волки потихонечку идут к ним. Я на себя возьму того, что посильнее, а ты бери того, будь только посмелее, не трусь. Да, он говорит, возьму того, что посильнее, да, а ты бери того. И главное, будь смелее, то есть будь смелая, не бойся. Вот. Алкаша, Полкаша! Она боится. Я боюсь. А волки потихонечку подходят к ним, подкрадываются. И тут полкан, они на него нападают, прыгают, его кусают. Да, начинается драка между полканом и собаками. А шавка, поджав хвост, да, она поджала хвост, получается. Вы видите, ее хвост под ее ногами. Мы говорим убежать, поджав хвост. Вот, она поджала хвост, и она потихонечку отступает назад. Вот. Да, а бедный полкан, 2 волка на него напали. Шавка не помогает ему. Вот, и он один дерется с этими 2 волками, а шавка все назад, идет назад, пятится. Да, а драка продолжается, очень сильная, очень жесткая драка. Вот, и тут шавка не увидела и упала с обрыва вниз. Вот, а тут другой волк ее заметил, и сейчас он к ней тоже решил подкрасться. А полкан сильный сбрасывает этих волков с обрыва. Так их, они падают вниз и не могут подняться. Тут он и другого сбросил. Вот так он его зубами кусал и устал. Да. А волк не может подняться, и на него все упало. А тут у нас наша бежит шавка, спряталась. Она трусливая, боится. Вот. Волк так и не смог подняться и упал вниз. Голубчики, не погубите. Сродни ведь прихожусь я вам. Поверьте вы моим словам. Вы на уши мои, на хвост мой посмотрите. А чем не волчья шерсть на мне? То есть она пытается показать им, что не убивайте меня, я тоже как волк, да? Вот, я такая же, как вы. Сбылась мечта моя. Попала я к родне. Попала я к родне. Родня — это значит родные люди, то есть близкие люди. Вот. Пошли за мной, и я показать вам рада. Где у реки полднюет стадо. Вот, то есть она предала своего хозяина, того мальчика, она предала полкана, и она хочет показать волкам, где стадо овец, да, где эти овцы, да, где они находятся. То есть, чтобы волки ее не трогали, она взамен покажет им, где овцы, которых они могут есть. Вот. А полкан это услышал, и он понял, что нужно идти и помогать мальчику, но ему очень трудно, бедный полкан. Ох, да, тяжело, очень тяжело. Он встает и снова падает. И тут она, конечно, трусливая шавка предала. И он такой, эх ты, бедный полкан, еле-еле ползет вперед. Да, бедняга. Тут шавка, вот, привела их к этому месту и говорит: я привела вас за кустами стада. Ой, не смотрите так.
Но у волков другие планы. Ой, что еще вам надо? Что еще вам надо? Вот. Получается, все-таки волки, они волки, да? Несмотря на то, что она им помогла, все равно они ее съели. Да. Вот. Это ее наказание за то, что она предала ее хозяина и предала ее друга Полкана. Вот. И от нее остался один ее ошейник. Вот. А волки идут дальше и хотят, съесть овец. А тут бедный Полкан ползет. Они такие: ага, вон там овцы, ну прекрасно, полакомимся. А овцы такие: ничего не знают, мы просто едим траву. Вот, сейчас они потихонечку подкрались к реке. И тут Полкан увидел, понюхал и понял, что это от шавки. С волками серыми на дружбу ты пошла. Спасти хотела шкуру, да не спасла. Да, хотела спасти ее шкуру, да? Шкура — это как кожа, ее, то есть тело, да? Она хотела спасти его, поэтому пошла на дружбу с волками, но не спасла. И сейчас волки переходят реку, да? Река большая, и Полкан бежит, пытается предупредить овец, предупредить хозяина, что волки идут. Да, но волки переходят первую речку, они пошли на маленький остров, а Полкан пытается плыть, но ему трудно, потому что у него все болит. Они переходят через вторую речку, Полкан плывет, но он не может. И вот они уже подходят к тому полю, где пасутся овцы. Полкан вылазит из реки. Давай, Полкан, ты сможешь! Давай, Полкан! Пожалуйста, спаси овец! О, тяжело! А волки идут, сейчас съедят. А овцы не знают, что сейчас будет. Полкан из последних сил поднимается на эту горку. И тут уже волки уже очень близко. Боже мой, что же сейчас будет? Полкан, давай! Он поднимается, и он начинает лаять. Оф, да? То есть он предупредил их, вот, и он давай драться с ними. Но у него уже нет сил, и мальчик быстро бежит с ружьем. И когда волк прыгнул на него, мальчик выстрелил в одного, в другого. И он убил обоих волков. Вот, и все в конце закончилось хорошо. Полкан настоящий друг мальчика и друг человека. Вот, и мальчик его любит и обнимает. Конец. Ну, друзья, вот такой вот советский мультфильм. Конечно, может быть немножко жесткий. Вы не ожидали, что одну собаку съедят и что волков убьют, да, ружьем. Вот, но это такой, я бы сказал, довольно реальная история. Конечно, может быть, в реальной истории нет шавки, ну, кто его знает. Тем не менее, друзья, скажите, что вы думаете об этой истории? Считаете ли вы, что шавка заслужила быть съеденной или нет? И правильно ли сделал мальчик, что убил этих волков? Вот, пишите в комментариях, пожалуйста, и не забудьте поставить лайк, если вам понравилась эта история. И я бы хотел сказать спасибо всем людям, которые поддерживают меня на Патреоне, а особенно моим супер-патронам, таким как Джоэл, Джефф, Джош, а также Лиз и Холли, Андрея и Брюс Ли. Спасибо вам большое, друзья. Ну, до скорого, и вы знаете, что делать. Туда переходите. Пока-пока.